предлагается сегодняшним решением поддержать Екатерину Александровну в части создания рабочей группы, инициировать соответствующее обращение в Кабинет министров, в Национальную комиссию с тем, чтобы для ТЭЦ, для Краматорчан тарифы ТЭЦ были пересмотрены. Пересмотрены не эмоционально, а пересмотрены с точки зрения экономически обоснованного подхода. Я предлагаю ровно через неделю, чтобы исполняющая обязанности городского головы отчиталась перед громадой через средства массовой информации о проделанной работе и о том результате, который будет достигнут за этот срок. А вы вы тарифами недовольны? Конечно, конечно. А, так, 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 так. Вот, вот на 800 гривен бабушки пенится. Можно про... заплатить. наш край имел отношение к организации этого мероприятия? К этой э организации этого митинга имела отношение общественная организация наш Краматорск в первую очередь, поскольку были инициаторами основными проектирование, обращение к городскому совету, чтобы заложили средства для проектирования приборов учета. Также в последующем принято решение благотворительный фонд «Наш Краматорск» до конца года выделит средства для того, чтобы 100 домов краматорчан центральной части города, в основе своей это дома, которые будут запитаны от краматорской ТЭЦ, установили 100 приборов учета. Эти обязательства мы берем на себя, исполнить до конца текущего года. А вот вы были замом мэра по ЖКХ да. еще совсем недавно. Да. Ну, Тарифы, принципиальное решение же принималось еще тогда весной. А почему не было возмущения со стороны чиновников? Со стороны чиновников, я думаю, чиновники просто не обратили на это внимания. Не могу комментировать их действия. Сегодня они попытались сами объяснить громаде свои действия, а фактически расписавшись в абсолютном бездействии. Поэтому вопрос это надо задавать исполнительной власти. И сегодня громада перед властью этот вопрос поставит.